Приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Отвечаем на вопрос, что мы выбрали в этом году к дополнению своим постоянным огурцам Арктика из того списка, который нам в прошлом году записали наши подписчики и зрители. И мы сейчас вам расскажем разницу и все-таки начнем с того, что мы уже давно, с 2014-2015 года, там были пробные, и вот постоянно каждый год выращиваем партенокарпические огурцы Арктика. У нас в теплице только рядочек, 9 растений вмещается, и вот мы всегда выращивали 9 растений Арктики. Кстати, это южнокорейская фирма Nongwoo Bio. Чем нравится этот огурец? Такое мощное растение. В одном узле от 1 до 4 плодов. Правда, это уже когда начинается очень тепло и продуктивное такое время, когда все подходит. Мы и поливаем, правда, не переливать, нельзя переливать. У этих огурцов междуузлия короткие. В одном узле, вот так смотришь, очень красиво формируется от 1 до 4 плодов. Чаще всего по 2, так красиво, иногда 3 и бывает 4. И вот эти плоды светло-зеленого цвета, они, конечно же, в шипах, но плоды очень сладкие, без горчинки, они не горчат. Нравится тем, что они стрессово-устойчивы к перепадам различных температур. Начинаем их рано выращивать, формируем в один стебель. У нас есть плейлисты, огурцы, и там мы рассказываем, как мы формируем, и есть видео именно о том, как мы это делаем, и об этих огурцах рассказы. Но сегодня просто отвечаем на вопрос, хотим ответить на вопрос, что же за огурцы мы выращивали в этом году. Еще хочу несколько слов сказать добрых слов про Арктику. Мы его выбирали, потому что он устойчив к ненастоящей мучнистой росе, к табачной мозаике, к фузариозу. Это очень важно. И что мне понравилось еще, у него хорошая регенерация, то есть повторное плодоношение на нижней части стеблей. И вверху формируется, и внизу. Там уже собрали, казалось бы, ничего не будет, а снова же идет подкормка, рост, мы в один стебель снова же по спиральке складываем, и на этой спиральке постоянно формируются новые зеленцы. Очень хороший, очень вкусный огурец. Ну и мы, так как много наших подписчиков назвали огурец Северин, ударение вот так, по-моему, слышала в интернете, Северин F1, это голландская фирма Enza Zaden. Об этом огурце больше всего описывали и все говорили о нем только положительное, только позитивное. Все плюсы именно этому гибриду были отданы в прошлом году. Рассказывали о том, что наши подписчики, о том, что этот огурец допоздна у них, и уже и холодно, а он и уже в сентябре, и в октябре даже у кого-то плодоносил в огороде, в открытом грунте. Ну и что мы заметили, какую особенность? Мы высадили несколько растений, всего 3 в этом году, и в открытом грунте 2. И что мы узнали? Да, действительно, это очень интересный огурец. В открытом грунте, казалось бы, вот другие огурцы, та же Арктика уже засохли, погибли от высокой температуры. А эти пускают вот новые побеги, листики наращиваются, и еще есть огурчики. Небольшой урожай. Кстати, по урожайности они намного меньше, потому что в описании написано то же самое, что короткие междуузлия и формируют в пазухах по 2-3 огурца. Мы увидели где-то только на нескольких растениях было по 2 огурца, в основном это один огурчик и довольно-таки длинные междуузлия, они не короткие. Это я сразу же даю характеристику, то, что мы увидели на своих растениях. Растения такие мощные, вот этого гибрида, зеленые, темно-зеленые. И, кстати, не сбрасывают цветы. Вот они первые дали нам урожай, мы их высаживали
из большой емкости уже в грунт в теплице. И они самые первые нам подарили зеленые огурчики на салат. Но что нам понравилось в этом огурце? Боковые пасынки ограничены в росте. Начинают расти, вот как Арктика, так там боковые тоже растут, как и сам главный стебель. Здесь боковые пасынки ограничены в росте, они такие небольшие, и там же в конце этого пасынка огурчик нарастает. Но снова же нам понравилась устойчивость этих растений огурцов к мучнистой росе, к вирусу огуречной мозаики, к ладоспориозу. Очень хорошо, что к этим заболеваниям тоже устойчивость большая. Они очень красиво смотрятся, темно-зеленые листья, мощные растения. Кстати, и то растение с мощной корневой системой, это нам подходит. Единственное, что цвет у плодов у северина темно-зеленый, с такими колючими пупырчиками. Плод блестящий, вырастает, конечно, и побольше, чем Арктика, до 14 сантиметров. Арктика у нас в основном 10 сантиметров, 11. И вот что у них хорошо, у этих двух гибридов, потому что мы его оставим себе, буквально пару растений тоже будем на следующий год выращивать. Устойчивость к некомфортным климатическим условиям, которые у нас сейчас вот и дальше будут, в этом году были и дальше тоже будут некомфортные. Это, мягко выражаясь, климатические условия, перепады температур, они все равно формируют огурчики и продолжают расти. Самое главное вовремя поливать, тоже не переливать, чтобы не гнили корни, вовремя поливать, подкармливать, защищать. Что касается еще характеристик, которые вот даются в интернете. Пишется, что эти огурцы и Арктика, и Северин устойчивы к различным вредителям. Это неправда, сразу же говорю, потому что и клещи, и тля, и все что угодно, если не проводить профилактические обработки, все это подвергается уничтожением вот этими вредителями на листьях, они поселяются, все эти вредители на стеблях и уничтожают. Так что вот это неправда. Как и неправда в северине, что короткие междуузлия. Все остальное соответствует тому, что написано. Нам этот огурец понравился. Ну а сейчас у нас новая просьба к вам, уважаемые наши подписчики. Пожалуйста, снова же назовите, какие гибриды или сорта вы выращивали в 2023 году и вам они понравились. И чем они понравились. И мы постараемся тоже, если что-то такая новинка какая-то будет, хотя бы парочку растений тоже выращивать. Вот как северин к нам попал, благодаря тому, что о нем очень много хороших позитивных отзывов было. И у нас тоже остался хороший позитивный отзыв. Закатки, они такие жесткие, хрустящие, и вообще так разрезаешь их, они более жесткие, чем Арктика. Вот для консервации, для маринада это вообще уникальный. Хотя и Арктика тоже очень вкусная, мы маринуем уже сколько лет эти огурчики, и на засолке они очень вкусные, малосольные делаем. Понравились нам эти огурчики, и мы будем их и дальше выращивать. Мы ответили на ваш вопрос, какой мы гибрид выбрали из того, что вы нам рассказывали в прошлом году, в 2022 году, и испытали. Более подробно мы будем говорить об этих огурцах позже. Ну а пока мы с вами поделились нашими впечатлениями и вкусовыми различными рецепторами своими, потому что они действительно оказываются вкусными, но по вкусу все-таки Арктика более слаще огурец. Оба огурца берем на вооружение и продолжаем их выращивать. Ну и ждем от вас ваш опыт и ваши позитивные характеристики новых гибридов, которые вы выращивали. Они высокоурожайные. Это парстенокарпики должны быть, ранние огурцы должны быть и устойчивы к перепадам температур и сложным климатическим условиям. Что ж, видео мы завершаем на этом. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик.
До нових встреч на нашому каналі. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву тему – відповідь на ваші запитання. У минулому році ми розказували про свої огірки, які ми вирощуємо вже багато років, біля 10 років ми вирощуємо ці огірки. Це огірки Арктика, це ранній гібрид партенокарпічний, самозапильний огірок корейської насінневої компанії Non-Vu Bio. Огірки ці нам дуже подобаються, у них міцна коренева система. Таке стебло теж міцне з короткими міжвузлями. Листя та плоди яскраво-зеленого відтінку. Огірочки формуються в пазухах листків спочатку по одному, а потім і 2, і 3, і 4 огірочка формуються вже влітку. Плоди мають такі багато дрібних горбочків і з чорними шипами. Дуже солодкий, приємний смак, і цей огірок, не гірчить, тобто він не гіркий, навіть при дуже високих температурах. Нам сподобався цей огірок у минулі роки, от за весь час, скільки ми вирощуємо, що він дуже спокійно переносить оці перепади температур, які у нас в останні роки спостерігаються. Ми, коли вибирали цей огірок, шукали такі огірки, які будуть стійкі до ряду захворювань. Ось огірок Арктика, він стійкий до несправжньої борошнистої роси, до тютюнової мозаїки, до фузаріозу. Це дуже важливо, отож менше обробок і більше вільного часу для того, щоб менше їх захищати і менше матеріалу. Але все-таки профілактику проводимо, тому що профілактика – це дуже важливо. Що нам ще подобається в цьому огірочку, який називається Арктика? Дуже гарна регенерація рослини. Вже зверху зібрали ми знизу всі огірочки, ми формуємо в одне стебло і в вигляді спіральки складаємо. І там, де вже були огірки, листя вже обрізали, і там знову ж формуються нові завязі. Дуже цікавий огірок, він нам дуже подобається, ніжний, ми його використовуємо і в салати, і маринуємо, і засолка, дуже смачний, він такий світло-зелений, шипи в нього невеличкі, але багато їх. І ось в минулому році ми попросили наших підписників дати характеристику огірків, які вони вирощують на своїх ділянках в теплицях. І ми отримали багато коментарів і розповідей про те, які огірки вирощували. Найбільшу кількість наших підписників віддають перевагу огірку, теж партенокарпічному, який називається Северин. Северин партенокарпічний, самозапильний ранній гібрид. Дійсно ранній, він навіть у нас раніше дав перші огірочки, ніж Арктика. Але його вирощували у великій вазі і вже потім пересаджували у теплицю. Вирощуємо в теплиці. Вирощували, до речі, ці гібриди і у відкритому ґрунті. Арктика знову не витримала дуже високої жари та різких перепадів, навіть при обробках дуже висока була температура. Северин ніби і засохле листя, але знову ж починає зараз формувати нові стебла маленькі і далі нарощувати небагато, але огірочки ростуть. Що цікаво про Северин, нам сподобалося, що це така потужна рослина з потужною кореневою системою. Навіть потужніша вона в листях, у стеблеві, ніж Арктика. Вся частина врожаю формується на головному стеблі. В кожній пазусі по одному і інколи 2 огірочка. До речі, неправду пишуть в характеристиках, що по 2-3 огірочка. У нас наші огірки показали в основному всі по одному огірочку, інколи 2 огірочка було.
Пасинки дуже сподобалися, обмежені в рості. Якщо в Арктиці пасинки ростуть і можуть рости дуже, знову ж таки, нове стебло формується, то тут вони маленькі і на кінці пасинка формується огірочок. І це полегшує догляд за рослиною і добре вирощувати одне стебло, як це наш любимий спосіб вирощувати огірки. Огірочки темно-зеленого забарвлення, без світлих змуг. Такі вони аж блистять, як зеркало. Шкіра з колючками, аромат приємний, яскравий. Ці огірки стійкі до вірусу огіркової мозаїки, до борошнистої роси. Ці особливості, ці характеристики нам дуже сподобалися. І найбільша кількість, ще раз скажу, наших підписників вибрали цей огірок, і ми його посадили. У нас 3 рослини в теплиці і 2 рослини у нас ростуть у відкритому ґрунті. Ті, що залишилися на землі, ці огірочки продовжують рости, але треба йому залишати тінь, травичку, для того, щоб вони могли рости у цю високу температуру. Не подобається їм дуже висока, за 50 градусів температура на сонці, і вони горять. Горять навіть при тих обробках і при постійному поливі вони не витримують. Потужні рослини, гарний врожай. Але знаєте, що ще у цього огірка є? Якщо не допалити, то є гірчинка, гірчать. В порівнянні з Арктикою, Арктика цієї властивості не має, вона завжди солодка, солодкий огірочок. Дуже смачні, цікаві огірки, будемо і далі вирощувати. І ми сьогодні не даємо повну характеристику цих огірочків. До речі, просто нагадаю, що огірок Северин – це Ензазаден, голландська фірма. А Арктика – це гібрид корейської насінневої компанії Non-Vu Bio. Різні частини землі і по-різному відносяться до створення таких дуже важливих рослин, які полюбляють всі городники, фермери. Мабуть, немає людей, які не люблять огірки. Я не зустрічала ще таких людей. Так от, огірочки дійсно добрі, смачні і цікаві у вирощуванні. А зараз просимо вас, щоб ви нам написали, які ви огірочки вирощуєте у 2023 році, вони вам сподобалися, і чим вони вам сподобалися.